Добрый день, друзья! Сегодня закатываем на зиму аджику. Это мой любимый рецепт. Надеюсь, он понравится и вам. Всех рада приветствовать на моем канале. С вами Татьяна. Я готовлю объемом на 5-литровую кастрюлю. То есть в 5-литровой кастрюле я буду готовить. И из этого количества получается 3,5 литра. Обычно я готовлю в 2 раза больше, на ведро. Если вам так удобно, лучше порцию умножать сразу вдвое. В первую очередь нам понадобится 2,5 килограмма помидоров. Их лучше брать плотные сливки, мясистые, не водянистые, которые обычно используются для сока. Полкилограмма сладкого перца. Перец должен быть плотный и толстостенный. В идеале перец и яблоки лучше брать красные, так аджика будет очень яркой. Но лучше все-таки отдавать приоритет хорошему, качественному, плотному, мясистому перцу, даже если он не красный. Яблочки лучше брать кислые. Лука нужно полкилограмма морковки, полкилограмма сладкого перца, полкилограмма яблок. Еще понадобится подсолнечное масло и соль. Соли я беру 1,5 столовые ложки и растительного масла 350 миллилитров. Чеснока 300 грамм и 3 штучки горького перца. Это приблизительно 100 грамм. Все овощи необходимо почистить, удалить плодоножки и нарезать дольками под вашу мясорубку, чтобы было удобно прокручивать. Вот такой мясистый сладкий перец я использую. Горький перец я использую вместе с зернами. В них вся острота. Убираю только плодоножку. Рецепт аджики очень простой, но он отнимает достаточно много времени, потому что овощи подготавливать занимает такой хороший кусок времени. Плюс аджика уваривается до закатки 4 часа, поэтому лучше все-таки начинать этим заниматься в выходной с утра. На это стоит обратить внимание. Когда все овощи подготовлены, начинаю их прокручивать на мясорубку. Я это делаю сразу в ту посуду, в которой буду варить. У меня барная стойка, и вниз на обычный обеденный стол я сразу ставлю кастрюлю, но высота достаточно большая, поэтому я подставляю еще миску, чтобы у меня не летели брызги. И вот такая конструкция у меня получается. Я пододвигаю мясорубку к краю стола, и это очень удобно. Вот так у меня все выглядит. Если барной стойки у вас нет, это можно сделать, просто подставив к столу стул, на котором стоит ваша кастрюля, миска, ведро, в чем вы будете уваривать. Дальше остается прокрутить на мясорубку все овощи. Я их чередую, прокручивая по очереди, чтобы легче перемешивать. Но это не обязательно. Можете прокручивать как удобно вам, потому что все равно потом все это нужно перемешать. Соль и растительное масло мы не добавляем. В таком виде отправляем аджику увариваться. После закипания необходимо варить 4 часа, причем независимо от объема. Если вы увеличите объем вдвое, варить все равно нужно 4 часа. И самый важный момент, нельзя уходить далеко, вам необходимо находиться рядом. Видите, аджика очень быстро садится на дно, мякоть опускается, сок поднимается наверх. И есть большая вероятность, что она пригорит. Поэтому весь период уваривания приходится помешивать достаточно часто, буквально каждые 10 минут. Спустя 3 часа отправляю соль и растительное масло. Хорошо все это перемешиваю и увариваю еще час. На этом этапе, если любите, в аджику можно добавить зелень. И подготавливаю в банке. Я сегодня буду крутить под обычные крышки, но я не использую закаточный ключ, у меня для этого есть пресс. Это обычный аналог пресса, который используется на производстве, только бытовой. Пользоваться ним очень легко. Этот пресс у меня очень давно, и закаточным ключом я практически и не пользовалась никогда. Подготавливаю обязательно махровое полотенце или плед. Банки пропариваю над горячей водой, крышки заливаю кипятком. И спустя 4 часа моя аджика готова. Наполняю баночки и закатываю.
Как я сказала, прессом пользоваться достаточно легко. Его необходимо просто установить ровно на банку, иначе крышка согнется неверно, четко по центру и, держась за рычаг, вторым рычагом просто зажать. Это делается за один раз, но для верности я несколько раз пресс поворачиваю в разные стороны и прижимаю, чтобы перестраховаться. В предыдущем моем видео был рецепт очень вкусных острых баклажан на зиму. Если вы случайно пропустили, обязательно нажмите колокольчик, и вы всегда будете в курсе о выходе новых рецептов. Не забудьте подписаться на мой канал, если вы у меня впервые, и нажать колокольчик, чтобы в дальнейшем не пропускать. Делитесь ссылочкой на видео с друзьями. Период закаток в самом разгаре. Вот так выглядит крышка, закатанная прессом. Укутывая банки в полотенце и оставляю их на сутки. Остатки аджики перекладываю в пиалу и даю ей тоже остыть, после чего она полностью готова. Спустя сутки банки обычно остывают, и они готовы отправляться на хранение на зиму. Если у вас остались вопросы, задавайте их в комментариях. И не забывайте, вся программовка находится под видео в инфобоксе. Всем приятного аппетита и до новых вкусных встреч!